привет! Сегодня я покажу вам, как у моих куколок в накрашены ногти. Самая последняя куколка, которой я красила ногти, это Гулия Скал Шорс, побег с обережья черепа. Они у нее накрашены голубым лаком, простым голубым лаком. Дальше идет Клодин. Вот у нее накрашены желтым таким цветом. Вот. Ну, я еще подбираю по волосам, чтобы ее, ну, здесь ей все равно подошел бы золотой цвет. Ну, или черный, но черный, я думаю, ну, не очень бы к ней все равно бы подошел. Дальше идет Хоулин Вульф, Дэнс Класс. Вот как накрашены у нее ногти, так как она еще молодая, у нее такой молодежный стиль, можно так сказать. Розовый лак, желтый, розовый, желтый и закачивает розовую. Мне кажется, очень удачно получилось, и ей так идет. Вот. Дальше идет самая первая куколка, которую я накрасила ногти. Это Венера. Я ее накрасила розовым лаком. Вот с блестками. Ну и это было все. Ставьте лайки. И подписывайтесь. Всем пока.